Привет, камин. Я здесь. Желтое пламя. Желтое пламя установлено. Привет, камин. Я здесь. Красное пламя. Красное пламя установлено. Привет, камин. Я здесь. Зеленое пламя. Зеленое пламя установлено. Отлично. Коньяк пьешь? Не удалось обдурить. Привет, камин. Я здесь. Ледяно-синее пламя. Ледяно-синее пламя установлено. Атас. Привет, камин. Я здесь. Бирюзовое пламя. Бирюзовое пламя установлено. Просто шикардос. Привет, камин. Я здесь. Оранжевое пламя. Оранжевое пламя. Привет, камин. Я здесь. Оранжевое пламя. Оранжевое пламя установлено. Видали, друзья, что творится? До чего техника дошла? В общем, если хотите поговорить с камином, пожалуйста. Также можно и без разговоров, с пульта это все включать. Вот такая интересная техника. Встроим его в любой портал. Хотите в классическом виде, хотите в таком ультрасовременном дизайне, хотите в таком, хотите мы вам придумаем, нарисуем, хотите вы можете нарисовать. В общем, звоните, пишите, будет вам чудеса техники. Это еще заодно увлажняет воздух, работает на обычной воде.